Тут це не покупали якісь частички, так? Ні. Тут в этом. Це хороше. Хорошее. Уже изменилось или это другое сейчас? Ну, тут, ну, здесь русские сейчас проводят. Сами проводят или как вы наем? Проводят, не знаю, ничего не знаю. Ага. Видела, что они. Ну, их просто на Сейчас куда ни ткнись, везде русские. Везде. А ты где тогда ты его покупала? Вот в этом магазине. А в этом, напротив есть этот самый. Вот в этом. Я зашла и там холодильничку взяла. Как же я бы так пельмени хотела домой купить в этом русском магазине. Добре, тут купи. Ты, кстати, не разморозил его? Не надо потом такую делать. Самое. Я буду размораживать, когда окончательно будет результат. Потому что я завтра еще яичницу утром буду варить нам с Даркой. Еще много работы. Да, так что просто можно там было зайти, так Ну, видишь, он шагом. Еще одну оставить. как видишь, висит давно. И, возможно, это не будет так латво. А я уверена. А когда начнется эта война на винде, то и будет. И трохи поспешили, но ничего делать. Поглядишь. А я вот эти люблю цветы, мои любимые. Цветы Как мои ты любимые. мыслишь, что это двухкомнатная или двухкомнатная? Двухкомнатные. Ага, ну да. Слушай, я обожаю эти цветы, это цветы моего детства. Ну понятно. Колина мама все время их сеяла во дворе. Вот, видишь, короче, довольно приятно удивиться, может быть. Здесь очень они тяжелые. Довольно. Ну, это вообще это, кстати. Вообще, для такого одинокого безнадежного. Я код набираю. Нет, ты как-то мама. Я их просто не тискаю. Жарко. Надо было это. Какая большая комната. Не то, что наши. Надо это зависеть. Очередь. Скатерть главное не выпачкать. Ну, понятно. Здесь все пооткужано. Я как она очень... Я считаю, что хата неплохая, правда, Леня?
Ну ні, Ну, я бы хотела на таксовке ехать. У нас столько вещей до забирания. Я не хочу тут оставлять. ну давай, подготовь тогда все. Заберем. Понимаешь, я тебе просто хочу сказать, что завтра может быть не последний день, понимаешь? Да? Это, как говорится, не... Ну добре, может я не... завтра после этого всего заберу на такси. Нет, и не после этого всего. Мы потом подъедем в какой-то другой день и заберем остальное. Ты пойми. Хорошо, может ты и прав. Это ж даже если кто-то завтра уже конкретно, это ж абсолютно не еще не окончательное. И, так сказать, слушай, а тут еще одна... А, это не палка. Я думал, что это палка. Слышишь, вот эта щетка твоей мамы, наверное, надо ее забрать. На. Ну вот это тебе не нужна, да?
тут не только... Подожди, ну не спеши. Это не только Ну, мамашина. не только, не только. еще Ты же кто-то. видишь. Видишь, ну, справа тем же этот. Если так взять, мы столько работали, а сейчас не работаем, как-то проживем. Но главное, чтобы дети были уже, Жонка. особенно учитывая обстоятельства. Подожди, я мушу до минуты дотянуть. Смотри, что